получить спокойно деньги от да, людей, которые им эти деньги обещали, и их а, весело со своими подружками или со своими друзьями прогулять. отметить этот день тихо, спокойно в вечере, да, посидеть, выпить чашечку кофе, там или кому что <кх> нравится. И пережить этот день вот, как-то так вот спокойно. Слава Украине! Героям слава! Uh, Еще хочет выступить один из руководителей самообороны Дода. Я Егер я, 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 я активист самообороны. Uh, хочу сказать, что мы тут собрались сегодня для того, чтобы гарантировать безопасность, место, безопасность места, безопасность жителей гостям, І не допустимо ніяких провокацій, не допустимо ніяких сепаратистських рух, рухів е, під будь-якою замаскованістю. Розумієте, ми розуміємо, що відбувається. Е, ми в чимі і ми не дозволимо нікому в руйнувати спокій, який поки що, слава Богу, у е, нас є, і я думаю, ми далі будемо, не все цього зробимо. будь якою ціною люди, жителі міста, жителі України. мы будем уже обеспечивать вам спокой. Слава Украине! Героям слава! Я хочу выступить участницы событий 19 февраля. Славик, <связывающие> я надеюсь, что слышишь. И знаю, как всегда, там сейчас расскажешь молодежь, если кто тебя там слушает, о законности, о порядке. Я хочу тебя как на твои глаза здесь стояли тетушки, вооруженные дубинками, как мы тебя просили подойти туда и спросить, что там за люди стоят, как ты развернулся, дал команду фраз, и человек 300 накинулись в основном на женщин. Я, я хочу, Дай, дай... Вами, Сейчас мы еще немножко послушаем музыку, и все желающие, в принципе, могут выступить. Сегодня свободный микрофон.